Важным в терапии является c'est précisément de trouver l'essence de ce qui semble ne pas avoir un sens. То есть найти смысл в том, что, кажется, не имеет никакого смысла. Et trouver la logique de ce qui semble illogique. И найти логику в том, что кажется нелогичным. Pour faire ça, И чтобы это сделать, j'ai m'appuyé dans ma recherche в своих исследованиях я опирался, avec la tradition phénoménologique, конечно, в рамках феноменологической традиции, le principe théorique de la gestalthérapie, а это опирался на теоретический принцип гештальт-терапии, et les expériences considérées comme normales. и на те виды опыта, которые считаются нормальными. Comme certains types de rituels de répétition que nous faisons tous. Как некоторые виды ритуалов, повторений действий, которые мы все с вами делаем. Une femme soi-disant normale Будем говорить, что нормальная женщина vérifiait plusieurs fois s'il avait éteint les lampes de sa voiture. Она несколько раз проверит, выключила ли она все фары в своей машине. Et quand je lui demandais d'expliciter les moments, de trouver les moments où il faisait ce geste, И если я попрошу объяснить, ну или развернуть этот момент, когда она это делает, il a trouvé que c'est quelque chose qu'elle ne faisait pas toujours. она может заметить то, что это что-то, что она не всегда делает, Mais qu'elle le faisait quand elle était angoissée par une situation et un conflit qu'elle ne pouvait pas faire face. но она это делает в тех случаях, когда она сталкивается с какой-то ситуацией, которая вызывает в ней тревогу. Une autre personne aussi normale Другой человек, который тоже, будем считать, нормальный, se rend compte qu'elle a une sorte d'éthique. Tic. ну то есть у этого человека появляется тик, De plier et déplier une serviette, то есть это сгибать и разгибать салфетку. plier et déplier une serviette, Сгибать и разгибать салфетку. et en lui demandant de décrire la situation où ça apparaît, И когда я попросила описать этого человека ситуации, в которых он это совершает, elle a découvert qu'elle faisait ça человек этот ответил, что он это делает, когда elle était dans une réunion avec des amis chez elle, собираются друзья, elle voulait dormir, когда вдруг возникает желание спать, les amis ne partaient pas de la maison, то есть друзья не уходят из дома, elle n'osait pas le jeter, и человек не решается сказать, что уже пора уходить, et elle commençait à faire ce geste. и он начинает делать этот жест. Probablement, plusieurs d'entre vous, Вероятно, что некоторые среди вас, vous avez des tics, у вас тоже есть некие подобные движения, жесты, которые вы делаете. ou des gestes presque obsessionnels que vous faisiez, Или почти обсессивные действия, которые вы совершаете, et pourtant vous n'êtes pas obsessionnel. и однако вы не имеете это расстройство обсессивно-компульсивное. Pourquoi j'ai dit ça? Почему я это говорю? Parce que la gestalthérapie que j'ai appris nous enseigne Потому что та гештальт-терапия, в которой я обучался, она нас учит тому, que l'importance réside dans l'expérience. Что все важное находится в опыте. Et que l'expérience c'est toujours une situation de contact avec l'environnement, avec le monde. И опыт — это всегда ситуация контакта с миром. Et il nous dit aussi que pour comprendre la souffrance, И гештальт-терапия нам также говорит о том, чтобы понять страдания, расстройства, on peut observer les comportements soi-disant ordinaires. можно наблюдать лишь за обычным, привычным поведением.
La phénoménologie de Husserl, Феноменология Русселя c'est une méthode et une façon de regarder. – это метод, как смотреть. Les psychiatres qui ont commencé à appliquer la phénoménologie husserlienne à la psychiatrie, И следующие ученые, которые продолжили в этой же области, tels психиатрии, que Binswanger, как, например, Бисвангер, ont utilisé comme méthode la psychanalyse. они использовали в качестве метода психоанализ. À mon avis, les principes de la gestalthérapie sont plus proches de l'approche phénoménologique. Я думаю, что принципы гештальт-терапии, они гораздо ближе к феноменологическому подходу. Donc, une approche centrée sur la notion, comme j'ai dit avant, d'expérience. И, как я уже говорил, этот подход, гештальт-подход, он ближе к понятию опыта. Erwin Strauss, un phénoménologue, Эрвин Страус, феноменолог, définit l'expérience comme l'expérience de soi dans le monde. определяет опыт как опыт себя в мире. Et il dit que la psychologie, И он говорит, что психология c'est la science qui étudie les personnes qui vivent des expériences. – это наука, которая изучает людей, которые проживают опыт. Et il arrive à affirmer И ему удается прийти к утверждению, l'expérience, c'est le seul thème authentique de la psychologie. что опыт – это единственная тема, касающаяся психологии. La psychologie s'occupe ou devrait s'occuper То есть психология должна заниматься или занимается des êtres qui expérimentent существами, людьми, которые имеют опыт, et non de l'esprit ou de l'intellect, а не умом, не интеллектом, non de système nerveux ou de tel ou tel appareil, и не нервной системой, либо тем или иным аппаратом, non des stimuli et des réponses. и не стимулами, не ответами. Donc il dit que la psychologie, c'est l'étude des opérations d'expérience de la personne dans le monde. То есть он говорит о том, что психология – это то, что изучает именно опыт с миром, операции с миром. Comme l'expérience de la personne avec une souffrance obsessionnelle. То есть то, как, например, проживает человек с обсессивно-компульсивным расстройством этот опыт с миром. Comme cette personne impacte son monde et est impactée par lui. Как эти люди влияют на свой мир и как этот мир влияет на них. Dans la gestalthérapie, on dit В гештальт-терапии говорят, qu'il n'y a pas une seule réalité de l'être humain, что нет одной реальности для человека, qui puisse être comprise en dehors du champ organisme-environnement. То есть нет никакой реальности, которая могла бы рассматриваться вне поля, вне связи со средой. Malcolm parle un gestaltiste britannique Малолем Парлетт – это британский гештальт-терапевт, dit que le sens d'un petit événement говорит, что смысл небольшого события se révèle lorsqu'un contexte ou une situation dans sa totalité devient clair. проявляется, когда контекст либо ситуация становится ясной во всей глобальности. Si l'on considère un comportement ou une expérience phénoménale comme faisant partie d'un champ, Если мы рассматриваем поведение, либо опыт, который является частью поля, on contextualise ce phénomène, либо мы вводим это в контекст поля,
on découvre leur organisation et leur sens. Мы раскрываем опыт, организацию этого опыта и его смысл. C'est le travail que j'essaye de faire avec les personnes avec une souffrance obsessionnelle. Это то, что я пытаюсь делать с людьми, имеющими обсессивно-компульсивное расстройство. Par ce qui nous conseille la phénoménologie, То, что нам советует феноменология, en lieu de trouver une explication, вместо того, чтобы найти объяснение, que c'est impossible à trouver pour la personne, и это просто невозможно найти это объяснение, je travaille à partir de la description. я работаю, исходя из описания. Et la description détaillée des événements de la vie de la personne qui, dans un moment donné, a subi une pensée obsessionnelle, Детального описания событий жизни человека, в определенный момент жизни которого появилось это расстройство. nous a permis pas mal de fois И это нам позволяет часто la connexion qu'il y avait entre la pensée obsessionnelle связать обсессивные его навязчивые мысли et la réalité vécue pour cette personne. и реальность, которая была прожита этим человеком. Un de mes patients Один из моих пациентов me racontait l'anecdote рассказал мне историю, de comment il s'est fâché avec son ami, sa petite amie, как он разругался со своей девушкой, parce qu'elle elle portait les poches de la nourriture потому что она несла большие сумки с едой, et il touchait le sol. и эти пакеты задевали землю. Il n'avait plus. И ему не понравилось это. Il avait une obsession de type du nettoyage et de l'ordre. То есть у него была обсессия, касающаяся чистоты. Il justifiait sa pensée, son obsession И оправдать его мысли, его обсессию, parce que sa petite amie ne fait pas attention à que les poches ne touchent pas le sol. то есть его оправданием было то, что девушка не следила за тем, чтобы пакеты не задевали землю. En lui demandant de me décrire toute la situation de ce qui s'est passé avant avec sa petite amie, И когда я попросил описать всю ситуацию, то есть все, что происходило с ними, с его девушкой до этого момента, il me raconte avec un certain ton de mépris он мне начал рассказывать с таким тоном неудовольствия, mépris. Que son ami, avant d'arriver à la boutique, son ami parlait par téléphone et il se faisait la coquette avec quelqu'un. То, что до того, как они вошли в этот магазин за вещами, за продуктами, его девушка разговаривала по телефону очень кокетливо. Ils avaient une relation. Они были в отношениях. Il était très blessé par la coquetterie de sa amie. И он был очень задет этим кокетством своей девушки. Mais ça a resté en dehors de sa conscience. Но это осталось вне его сознания. Et il a focalisé la problématique dans un autre endroit. И он направил проблематику в другое русло. Comme on verra plus tard, le déplacement du vrai conflit s'est produit dans la souffrance obsessionnelle. И мы это еще увидим позже, это перемещение конфликтов при обсессивном расстройстве. Il nous présente un conflit important. То есть перед нами серьезный конфликт. Mais comme on dit dans la gestalt-thérapie, chaque fois qu'il y a un conflit trop évident, Но, как мы говорим в гештальт-терапии, каждый раз, когда появляется слишком очевидный конфликт, la personne veut résoudre sa pensée, n'avoir pas de pensées obsessionnelles, ne faire pas de rituels. C'est ça, c'est ce qu'il veut résoudre. и человек
он хочет все решить, не имея обсессивные идеи, не выполняя, исполняя какие-то ритуалы, sans tenir compte qu'on était des ajustements créateurs qu'il a fait. не понимая, что он этим, наоборот, создает творческие приспособления. Et les conflits est dans un autre endroit. А конфликт уже в другом месте. Un autre de mes patients А другой мой пациент commence à me demander de manière répétée начал повторять свою просьбу, свой запрос. si j'ai effacé le deuxième mail qu'il m'avait donné, la deuxième adresse mail qu'il m'avait donnée. Чтобы я вычеркнул второй электронный адрес, который он мне дал. Je lui dis oui, Я ему сказал хорошо, je l'ai effacé, я его удалил. mais est-ce que vous pouvez me parler de qu'est-ce qui lui arrive à votre père? Но вы можете рассказать мне, что произошло с вашим отцом? Et à nouveau, il échappe. И он вновь убегает от этой темы. Il regarde la porte de sortie qui est derrière lui. Он начинает смотреть на дверь выхода, которая была за ним. Et il me demande à nouveau si j'ai effacé l'adresse mail. И он еще раз спрашивает у меня, удалил ли я вторую электронную почту. Ce qui a été clair pour tous les deux, c'est que la santé de son père lui créait un problème. То есть, что из этого вытекает, то, что здоровье отца для него представляло проблему, Qu'il n'était pas capable d'aborder. которую он не мог вынести. Donc il faisait une fuite. И таким образом он совершал побег. Les principes que j'utilise, les principes phénoménologiques qui guident ma pratique thérapeutique, Феноменологический принцип, который управляет мной как терапевтом, sont la réduction phénoménologique это феноменологическая редукция ou époquée, или эпохе, c'est-à-dire m'approcher à la réalité de chacun de mes patients sans a priori. то есть приблизиться к реальности каждого моего пациента, не принимая ее на себя. Et d'essayer de comprendre avec lui sa souffrance. И постараться понять с ним его страдания. Le deuxième principe phénoménologique que j'applique dans ma pratique, c'est la notion de continuum d'expérience. Второй феноменологический принцип, который я использую, это продолжительность опыта. C'est-à-dire qu'il y a une continuité entre la santé et la souffrance. То есть некоторая есть эта продолжительность между здоровьем и расстройством. Ce qui, dans un moment donné, peut devenir ce qui est un comportement sain, tout d'un coup devient souffrance. То, из-за чего в определенный момент абсолютно здоровое поведение превращается в расстройство. Sándor Ferenczi, un psychanalyste, Sándor Ferenczi, психоаналитик, disait « Je voulais démontrer que le mécanisme psychologique я хотел показать, что психологический механизм obéit aux mêmes lois fondamentales dans la vie normale подчиняется тем же фундаментальным законам в нормальной жизни, que dans la psychonévrose что и психоневроз ou la psychose. или психоз. Dans cette continuum de l'expérience, je vais dédier un petit instant à parler des expériences normales. И вот говорят о этой продолжительности опыта, я хотела бы выделить то, что мы называем нормальным опытом. Je ne sais pas si vous avez vu jouer le tennis espagnol Rafa Nadal. Не знаю, знаете ли вы Надаля, известного теннисиста испанского? Et si vous avez observé à Maria Sharapova. И, возможно, вы наблюдали за Марией Шараповой. Tous les deux ont des rituels. У обоих у них есть ритуалы. Tous les deux font des gestes répétés.
Оба делают повторяющиеся жесты движения. C'est sûrement, si vous pensez à Rafa Nadal, Если вы вспомните Надаля, l'image, c'est quand il va faire le service, то когда он начинает делать подачу, c'est ça, он делает так, ça, так, ça. так. Mais est-ce que vous avez vu qu'est-ce qu'il fait quand il s'assoit au moment des pauses? А видели ли вы, что он делает, когда в моменты перерыва он садится? Quand il s'assoit dans les bancs de repos, Когда он садится на скамью, чтобы отдохнуть, il y a 2 bouteilles d'eau. у него есть 2 бутылки воды. Il prend une bouteille Он берет одну бутылку, et après, très soigneusement, il la met dans le même endroit où il était. и потом он возвращает эту бутылку прямо на то же самое место, откуда он взял. Après, il prend l'autre bouteille, Потом он берет вторую бутылку, il boit он пьет, et il la met dans le même soin qu'il a avant, dans le même endroit. он ее кладет, возвращает на то же самое место, откуда он ее взял. Je ne sais pas si Nadal est un obsédé. Я не знаю, есть ли у Надаля обсессия, Mais ce qui est connu dans le monde de l'esport, но это известно и распространено в мире спорта, c'est que beaucoup des athlètes exécutent des rituels toujours de la même façon. то есть у многих спортсменов есть свои определенные ритуалы, которые они повторяют. Ils répètent des séquences. Они повторяют много раз. C'est comme l'enfant qui joue. Это как ребенок, когда играет. L'enfant qui joue et qui touche le fer d'un mur, 1, 2, 3, et qui essaye de ne pas pisser les tireux du sol. Когда, например, ребенок пытается вставать на определенные квадраты на земле, на полу, на плитке. Comme Piaget disait de jeux des enfants, Как Пиажет говорил о детских играх, il fait ça pour essayer de gérer l'angoisse et certains des problèmes émotionnels qu'ils ont. он говорил, что ребенок это делает для того, чтобы управлять тоской, чтобы управлять теми проблемами, которые у него есть эмоционального уровня. Et cette répétition des athlètes, И эти повторения, которые совершают спортсмены, comme cet athlète qui, quand entre dans les champs de foot, как, например, спортсмен, когда вступает на футбольное поле, touche le terrain de jeu он обязательно притрагивается к футбольному полю et après fait. и потом делает так. C'est la même chose qui fait l'obsessionnel. Это то же самое, что делают люди с обсессивным расстройством. Et ce sont des tentatives pour s'ajuster à la difficulté de la situation. Это попытка подстроиться к сложности ситуации. Ce sont des rituels qui ont comme but gérer la tension émotionnelle. Это ритуалы помогают управлять эмоциональным напряжением. Comme la personne avec une souffrance obsessionnelle. Так же, как и люди, имеющие обсессивное расстройство. Il essaye de gérer une situation émotionnelle qui est trop dangereuse pour lui. Эти люди тоже пытаются управлять ситуацией, которая для них представляется эмоционально очень опасной, Mais qu'il n'est pas conscient но которые не осознают. et ils ne se sont responsables de ses actes. Они это не осознают и не ответственны, не несут ответственность за свои поступки. Donc il faut l'accompagner à comprendre le sens qu'il a toutes ces répétitions. То есть нужно сопровождать человека с таким расстройством в том пути, чтобы понять смысл этих действий. Parce que ce que j'ai découvert, c'est qu'il y a toujours un déclencheur. То есть, и потому что я пришел к выводу о том, что всегда есть какой-то смысл в этом. Dans la situation présente. И в настоящей ситуации. Un autre des principes phénoménologiques sur ce que je m'appuie, c'est de mettre en question les évidences.
Следующий феноменологический принцип, к которому я прибегаю, это сомневаться в очевидностях. C'est-à-dire ne donner pas rien par supposé. То есть, чтобы не было ничего предвзятого. Une des évidences les plus répandues dans la souffrance obsessionnelle, Одна из таких вот очевидных вещей, которая наиболее распространена среди людей с обсессивным расстройством, comme je vous ai dit, c'est la illogique et l'absurdité de son comportement. это нелогичность и абсурдность поведения. Mais si on pense à Nadal, à Sarapova, il y a toujours une logique qui échappe à la personne. Но если мы будем вновь вернемся к Надале либо к Шараповой, есть всегда какая-то логика, которая ускальзывает. L'autre idée de la phénoménologie, c'est la notion de réalité. Другая феноменологическая идея — это понятие реальности. Un phénoménologue, von Gebsattel, Феноменолог Вон Гибсатель, écrit que le monde des obsédés, c'est un monde magique. он говорит, что мир людей с обсессивным расстройством — это магический волшебный мир. Un monde magique qui se réduit de manière progressive à un sens négatif du monde. Волшебный мир, который постепенно сокращается до негативного смысла этого мира. Pour eux, il n'y a rien sans danger, Для них нет ничего, что было бы безопасным. rien de naturel ou spontané. Нет ничего естественного либо спонтанного. Le monde a été confiné à une uniformité contre nature. То есть мир является чем-то, что неестественно, что противоестественно. Quand je pense à ça, Когда я об этом думаю, quand je pense à quelle menace peut avoir si les livres ne sont pas placés l'un à côté de l'autre de manière symétrique, какая угроза может заключаться в том, что книги не находятся рядышком друг друга, одна к другой? pourquoi c'est nécessaire pour cette personne qu'il y a cet ordre dans sa vie? Почему для этого человека важен именно такой порядок? Mon expérience clinique m'a amené à découvrir que dans la vie de ces patients, il y a eu un moment où les certitudes et la sécurité du monde s'effondraient. И согласно моему клиническому опыту, я пришел к заключению, что в жизни таких людей у них был какой-то момент, когда уверенность в безопасности, она рухнула. Que l'environnement des adultes Что среда взрослых, qui devait assurer которая должна поддерживать la confiance de l'enfant dans le monde, или доверие ребенка к миру, la sécurité de cette enfance dans le monde, то есть безопасность этого ребенка в мире, il arrivait dans la famille un traumatisme quelconque то есть в семье происходит какая-то травма, qui a détruit le statu quo которая полностью разрушает статус-кво et que les a conduits par une situation de honte assez importante который их приводит к серьезной ситуации стыда à se méfier du monde, и к чувству отверженности миром, à se méfier des autres, к чувству отверженности другими, donc à construire un monde à sa mesure. то есть к способу построить мир уже по себе, по своим меркам. Un monde qui soit contrôlé par eux. То есть мир, который будет контролироваться им самим.
dans la gestalthérapie, le trouble obsessionnel compulsif est situé parmi les mesures de sécurité de l'individu. В гештальтерапии обсессивно-компульсивное расстройство, оно рассматривается как мера поиска безопасности в мире. C'est-à-dire les auteurs de gestalthérapie То есть авторы в области гештальтерапии disent говорят о том, que dans une situation d'éminence de danger très, très intense et très fort, что в ситуации чрезвычайной опасности il apparaît le refoulement, происходит отторжение, l'hallucination, то есть чувство отверженности, jouer à faire les morts, то есть попытка сыграть мертвого, l'isolation изоляция ou la répétition obsessionnelle. и либо обсессивное повторение. Et il le considère comme un mécanisme d'ajustement normal dans une situation de haute intensité. И гештальтерапевт это рассматривает как механизм нормального приспособления в ситуациях, представляющих сверхсложность, сверхопасность. C'est-à-dire comme une fonction de sécurité pour protéger la personne. То есть как функция безопасности, чтобы защитить человека. Donc la question s'est posée, c'est quelle certitude, quelle sécurité, quels affaires étaient menacés et à l'égard de qui pour que la personne construise cette monde aussi rigide. И вопрос заключается в том, что какую уверенность, какую безопасность человек потерял или против кого он выстроил такой вот ригидный мир вокруг себя. Donc la personne essaye de survivre То есть человек пытается выжить, en s'isolant de l'environnement. изолируясь от среды. Elle est en permanente tension. Человек в постоянном напряжении. Mais la grâce, la chaleur, la force, Но благодаря теплу, благодаря силе, la joie, радости, voilà ce qui est impossible pour une personne de caractère. то есть вот эти понятия, они невозможны для человека. Pour l'obsessionnel, si vous êtes gestaltiste, Для человека с обсессивным расстройством, если вы представитель гештальтерапии, la confluence va être un des mécanismes utilisés pour cette personne конфлюенция — это будет тот механизм, который этот человек будет использовать, pour empêcher l'émergence du désir, чтобы помешать появлению желаний, de l'appétit, аппетитов, du besoin. потребностей. En général, il organise sa vie comme un programme d'ordinateur. Обычно такой человек организует свою жизнь как компьютерную программу. Le désir, l'appétit, les besoins, Желание, аппетит, потребность. en lieu d'être le premier pas de l'expérience, Вместо того, чтобы сделать первый шаг к опыту, ils sont vécus comme son ennemi. это все проживается как нечто вражеское. Et il semble qu'ils sont des personnes avec des difficultés émotionnelles. И также есть люди, которые имеют эмоциональные трудности. Où la seule émotion qui apparaît, Либо единственная эмоция, которая появляется, c'est la peur. это страх. Peur hypochondriaque, Это страх ипохондрия, ипохондрический, так, если можно сказать. peur à tomber fou, Страх стать сумасшедшим — mais c'est la seule émotion qu'il éprouve. это единственная эмоция, которую люди с таким расстройством испытывают. Mais comme disait Robert Murphy, Но, как говорил Роберт Морфи,
que c'était un patient de Laura Pels, который был, кстати, тоже пациентом Лоры Перлс. il nous recommande. C'est un patient de Laura Pels qui a écrit à propos de son travail avec Laura. И он был как раз пациентом Лоры Перлс, и он нам рекомендует. Il nous dit, vous devez avoir de la patience pour travailler avec les obsessionnels. Вы должны набраться терпения, чтобы работать с людьми с обсессивным расстройством. Mais nos émotions sont très profondes. Но наши эмоции очень глубоки, Une fois que quelqu'un les contacte. особенно тогда, когда кто-то с ними контактирует. Robert Murphy avait découvert, Роберт Морфи открыл, avec la thérapie qu'il a suivie avec Laura Pels, благодаря терапии, которую он прошел с Лорой Перлс, qu'il avait une grande variété de pensées de type obsessionnel, что он думал, что есть большое многообразие типов людей с обсессивным расстройством, des rituels, ритуалов, et qu'il utilisait d'une manière concrète et précise chaque pensée pour chaque occasion. и что они использовали очень конкретно каждую мысль каждому действию. C'est-à-dire, comme je vous ai dit avant, il faut découvrir que ce qui semble illogique et irrationnel est en contact direct avec l'expérience en cours. То есть, как я вам уже говорил, то, что кажется иррациональным и абсурдным, находится в контакте со средой сейчас. Et que l'objectif du faux conflit, qu'on peut considérer les comportements obsessionnels comme un faux conflit, И задача или цель этого ложного или как можно сказать, псевдоконфликта, который мы можем так это назвать, то, что касается обсессивного расстройства, c'est d'interrompre l'excitation créateur. это прервать творческое возбуждение. Deux autres modalités qu'on peut trouver dans l'obsessionnel, Две другие модальности, которые мы можем обнаружить у людей с обсессивным расстройством d'un point de vue gestaltiste, с точки зрения гештальт-подхода, c'est la rétroflexion et l'égotisme. это ретрофлексия и эготизм. Ce sont deux modalités de contacter le monde Это две модальности, два способа, чтобы контактировать с миром, qui d'un côté nous montrent la méfiance que la personne a avec le monde, С одной стороны, это показывает то недоверие, которое человек испытывает к миру, et qui exige de la personne une forte autocontrôle. и одновременно это требует от человека очень серьезный самоконтроль. Donc le compulsif ne peut pas faire face aux situations d'excitation dans lesquelles il se trouve. Человек с компульсивным расстройством, он не может противостоять ситуации, где есть возбуждение. Donc pour finir, Чтобы закончить, les conclusions provisoires que j'établis dans mon écrit, такие предварительные выводы, которые я отметил себе, готовясь к лекции, c'est la première, la prise en compte d'un possible traumatisme. Первое — это учитывать невозможность травмы. Et quand des traumatismes enfantins, Например, когда травма детская, ce que j'ai trouvé dans pas mal de cas, это то, с чем я очень часто сталкивался. Смысл непонятно. Еще раз невозможность травмы. Возможность, может, наоборот. la prise en compte de travailler avec les traumatismes. Значит, учитывать, не совсем правильно это поняли, учитывать работу именно с травмами, то есть первый вывод. Parce que comme
Vous savez, dans une situation traumatique, То есть вы знаете то, что в ситуации с травмой ce qui est important, c'est pas ce qui a été expériencé et vécu, то есть важно то, что было в опыте, то, что было прожито, mais que dans une situation traumatique, но то, что более важно, то, что оказалось травматичным, il y a une expérience qui n'a pas été faite. и чаще всего травматичным был тот опыт, которого не было. Donc, je ne suis pas intéressé à trouver la cause dans le passé. То есть, если, конечно, я не заинтересован поиском причин в прошлом. Mais s'il y a une situation traumatique, Но если есть ситуация травматичная, créer les conditions то есть создать условия, pour que la personne puisse accéder à l'expérience de qui n'a pas été pu faire expérience. чтобы человек мог прибегнуть к тому опыту, к которому он еще не прибегал, который он не проживал. Que la personne puisse exprimer ce qu'il n'a pas pu exprimer. Чтобы человек мог выразить то, что он не мог выразить. Que la personne puisse faire ce qu'il n'a pas pu faire. Чтобы человек мог сделать то, что он не смог сделать. Можно по примеру? Et avec Что он сам не смог c'est- сделать, или c'est- что он не смог получить из среды? ni faire ni obtenir. И не получить, и не сделать. C'est-à-dire, avec deux de mes patients, Например, с двумя моими пациентами la situation traumatique a été au centre de la famille. ситуация с травмой, она была связана с семьей. Une des situations a été à cause d'une séparation brutale de parents. Первая ситуация была связана с внезапным разводом родителей, Que l'enfant a vécu de manière brutale parce qu'il y avait de la violence physique. и ребенок это пережил очень резко и грубо, потому что было физическое насилие. Et que comme personne a parlé avec lui, И никто с ним не говорил, il a resté avec la culpabilité de la séparation de ses parents, то есть ребенок остался с виной за развод родителей, avec la méfiance avec les adultes, с недоверием к взрослым, parce que personne ne l'avait soutenu dans cette angoisse. потому что никто его не поддержал в этой ситуации тревоги. Dans un autre cas, la situation traumatisante a été un cancer subi par la mère. В другом случае с пациентом эта ситуация с травмой была связана с раком матери, Où à nouveau les parents n'ont rien expliqué à l'enfant. где также родители ничего не объяснили ребенку. Mais il y avait une atmosphère dans la famille Но была в семье атмосфера, et il a commencé à cette époque à faire des rituels obsessionnels. и вот тогда и стали появляться обсессивные ритуалы. Parce qu'il voyait comment le monde de certitude, de confiance et de sécurité de sa vie s'effondrait. Потому что ребенок начал видеть то, что мир, который ему внушал уверенность, безопасность, он стал рушиться. Et l'autre chose qu'on devrait faire en thérapie, c'est aider la personne à trouver la nuance qu'il existe entre ses pensées obsessionnelles et ses expériences actuelles. И второе, на что мы должны обратить внимание, это помочь пациенту увидеть нюансы между обсессивными мыслями, идеями и тем опытом, той реальностью, которую он проживает сейчас. Et ce qui arrive de manière magique à la personne, То, что кажется, что ему приходит в голову каким-то волшебным образом, c'est sa création. это его творение. C'est-à-dire pouvoir travailler avec que c'est son ajustement créateur,
c'est le faire sortir de l'irresponsabilité qui le caractérise. C'est pas moi, ça m'arrive. То есть это ведь его творческое приспособление, то есть пробудить ответственность за это. Это не просто так происходит. Et comme Robert Murphy, les patients de Laura Pels avaient découvert, c'est moi qui crée les symptômes. То есть, как вот Роберт, то, что Мерфи открыл, то, что это я сам создаю. Et c'est un fantôme que j'ai fait pour essayer de gérer une situation difficile. И это тот фантом, который я создаю, чтобы управлять сложной ситуацией. Donc, en même temps, voir qu'il y a une nuance, То есть одновременно видеть нюансы, même dans la situation thérapeutique, даже в терапевтической ситуации, et une responsabilité qu'il doit assumer. и он должен брать за это ответственность. Ну да, я разбираюсь, что есть типа обсессия. Oui. Donc, traiter la souffrance obsessionnelle, То есть лечить обсессивные расстройства, en résumé comme le seul ajustement créateur possible pour la personne. то есть понимать, что это единственное возможное творческое приспособление для человека. Mais ajustement créateur. Но вот именно творческое приспособление. Donc, dès sa création. То есть это его творение. Очень переоценивает. Ходит в терапию. Oui, pour qu'il puisse voir que c'est en manière précieuse qu'il a trouvé de survivre. То есть чтобы он понимал, что это определенный способ выживания для него. Mais l'aider à trouver de nouveaux ajustements créateurs. Но одновременно с этим нужно помочь ему найти другие творческие приспособления. L'aider à contacter la vie et les autres. Помочь ему контактировать с другими и с миром. Et j'ai fini avec un exemple très touchant dans ma pratique. И я завершу, приведя пример, который мне кажется очень трогательным. Это пример из моей практики. Quand j'ai dit de l'aider à contacter le monde et les autres. Когда я вот высказала эту идею контактировать с миром и с другими. Il y avait un étudiant de la fac de psychologie qui venait à mon institut à apprendre qu'est-ce que c'est la gestalthérapie. У меня был студент, который учился на факультете психологии, и он пришел ко мне в институт, чтобы познакомиться с гештальт-подходом. Il avait une souffrance obsessionnelle compulsive. И у него было обсессивно-компульсивное расстройство. Il n'était pas mon patient. Он не был моим пациентом. Il faisait partie d'un groupe d'étudiants de la fac. Он лишь входил в состав студенческой группы. Et dans un moment donné, il était plutôt discret et très silencieux. И скорее он был скромным и молчаливым. Et dans un moment donné, il prend la parole pour se plaigner de qu'il n'avait pas assez d'amis. И в определенный момент он решил высказаться, пожаловаться на то, что у него нет друзей. Il y avait 1000 amis à Facebook. И он даже об этом написал на Фейсбуке. Il voulait en avoir plus. Он в свой Фейсбук вел очень активно, у него было 1000 друзей на Фейсбуке, но он хотел еще больше. C'est-à-dire, c'était quelqu'un qui confondait la quantité avec la qualité. То есть это был кто-то, кто путал понятие количества с качеством. Quand je lui demande pour ses amis, Когда я у него спрашивала о друзьях, il y a des contacts superficiels avec les personnes. у него были очень поверхностные контакты с людьми. Et personne ne le connaît vraiment. И никто его по-настоящему не знал. Il n'établit pas des relations d'intimité. То есть он не устанавливал близких отношений. Quand je lui demande si ici dans les groupes avec tes camarades de fac et avec moi, tu pouvais faire autrement de ce que tu fais,
Когда я его спрашивала, вот здесь, сейчас, в этой группе со студентами, со мной, ты можешь сделать тоже, но по-другому? Établir un autre type de relation. Установить другой вид отношений. Il a refusé très vite. Он очень быстро отказался. Il m'a dit, ah, vous voulez que je parle de mes souffrances. И он мне говорил, что вы хотите, чтобы я говорила о своем расстройстве. Vous voulez que je parle de ma famille. Вы хотите, чтобы я рассказала о своей семье. Vous voulez que je parle de mes problèmes. Вы хотите, чтобы я говорила о своих проблемах. Ça ne sert à rien, je ne le ferai pas. Это ни к чему не приведет, и я так не буду делать. Et en ce moment-là, je me souviens que le premier jour dans sa présentation, И в тот самый момент я вспомнила, что вот в самый первый день, когда была презентация, il nous avait parlé qu'il était musicien, он нам сказал, что он музыкант, qu'il jouait le piano что он играл на фортепиано et qu'il aimait Beethoven. и что ему очень нравится Бетховен. Donc, ce que je lui ai dit, non, je ne veux pas que tu nous parles de ta souffrance. И тогда я решила ему сказать, что нет, я не хочу, чтобы ты говорил нам о своем расстройстве. Mais j'ai une idée. Но у меня есть одна идея. Est-ce que tu pourrais nous parler de Beethoven? Ты можешь нам рассказать о Бетховене? Est-ce que tu pourrais nous partager avec nous pourquoi tu aimes Beethoven? Ты мог бы поделиться с нами, почему ты любишь Бетховена? Est-ce que tu pourrais nous conseiller quelle œuvre écouter de Beethoven? Ты не мог бы нам посоветовать, какие произведения у Бетховена лучше послушать? Ça, je peux le faire. И тогда он сказал, да, это я могу сделать. Et il nous a parlé de Beethoven. И он нам говорил о Бетховене. Il nous a parlé des œuvres qu'il faut écouter de Beethoven. И он нам рекомендовал произведения Бетховена, которые следует послушать. Même il nous a conseillé que le meilleur enregistrement de la 5e symphonie de Beethoven qu'il faut écouter. И даже он нам порекомендовал определенные записи Пятой симфонии, которые нужно послушать. Bon, je compte cette anecdote. И рассказывая эту историю, parce que cet petit contact qu'il a eu avec nous, потому что этот маленький контакт, который у него вышел с нами, l'avait changé. Его изменил. Ses amis du groupe Его приятели по группе disaient qu'à la sortie, сказали, что когда они вышли, son visage était différent. И у него было совершенно другое лицо. Sa manière d'être était différente. И то, каким он был, это отличалось от того, что было ранее. Mais lui, quand il a écrit la mémoire de l'année, И когда он писал свою дипломную работу, il a souligné à quel point cette expérience avait été précieuse pour lui. Он подчеркнул, как этот опыт оказался важным для него. Mais il faut avoir de la patience pour travailler avec ces personnes-là. Но нужно запастись терпением, чтобы работать с людьми с обсессивным расстройством. Et faire un travail en faisant confiance. И делать работу, доверяя. Que chaque fois qu'on les touche, и понимая, что каждый раз, когда мы к ним прикасаемся, ça laisse son empreinte. Это оставляет на них след. On doit avoir l'idée de la goutte qui tombe sur une pierre. Это как капля, которая падает на камень. Une goutte sur la rocher ne change pas la rocher. То есть, как, например, капля, падающая на камень, либо на скалу, она не изменит эту скалу, либо камень. Mais beaucoup de gouttes qui touchent la rocher finissent pour la modeler. Но если будет таких капель много, то этот камень изменится. Donc, il suffit parfois de voir qu'on l'a touché. И иногда достаточно увидеть того, что мы просто прикоснулись к нему.